сегодня первый день, когда выпускаются офицеры с высшим образованием в новой системе Министерства внутренних дел для новой национальной полиции для обновляющейся Министерства внутренних дел и всех его соответствующих подразделений сегодня первый раз, когда мы вручаем погоны новым полицейским и здесь очень важно понять что реформа внутренних дел – это не реформа структуры. Это не столько реформа структуры, сколько реформа отношений. Реформа того, что в головах у тех новых офицеров, у тех новых полицейских, которые выйдут на улицу, приступят к своей службе. Служить и защищать – это важный слоган, для которого, который для вас, для каждого – ключевая парадигма реформы. Каждый из вас должен знать, зачем он пришел на службу. Служить. Служение каждому человеку в этой стране. Это очень важно. На волне изменений в национальной полиции, с учетом первых шагов, общество поверило. Около 44% населения доверяют новой полиции. И значит, автоматически доверяют вам. И для вас ответственность. Не подведите. И на вас ответственность. Покажите, как это может быть еще лучше. Мы только в начале пути, и каждому из вас надлежит этот путь продолжать. Сегодня всех из вас поздравляю. Сегодня намечаем наш длинный путь, длинный путь успеха. Поздравляю. Слава Украине! «У сторони, братя позагород! Нова поліція сьогодні приклад для всіх нас, як ми самі можемо змінюватися, як ми можемо міняти своє середовище, свою країну і захищати цю країну. Нова поліція несе ДНК демократії, свободи і верховенства народу, верховенства закону. Нова поліція сильна не тільки тим, що має належну чисельність, нову амуніцію і належну зброю. Нова поліція як кожна успішна поліція. сильно в первую очередь суспільною поддержкой и доверию громадян. Уважаемые курсанты, уже выпускники, дорогие родители. Я знаю, что это значит, потому что я тоже родитель, мой сын только что закончил школу. Но когда я вижу этих молодых, уже моих коллег, у меня Внутри что-то переворачивается. Почему? Потому что они приходят в полицию, у которого доверие серьезное. Украинский народ, народ нам доверяет. Вы знаете, мы очень много говорим с вами, с министрами, с ректором, со всеми. Какие дальнейшие шаги? Я вам скажу. Наша единственная трансформация ⁇ это ментальная трансформация. И я надеюсь, что вы, которые уже придете в нашу полицию, мои дорогие коллеги, вы эту ментальную трансформацию уже прошли. Да, служить государству, служить украинскому народу, потому что когда мы поем, что мы положим душу и тело из-за нашей Родины, это не такие слова. Это слова, которые прежде всего должен помнить полицейский. Очень важно, чтобы мы понимали, что мы сегодня делаем. Мы сегодня делаем реформы. Идет становление национальной полиции. Кто должен это делать? Конечно, вы. Конечно, вы молодые, которые приходите в структуру абсолютно с новым подходом. Да, у вас есть дисциплина. Да, у вас есть знания. Но самое главное, ребята, сейчас, как вы будете использовать эту дисциплину и знания? Для народа, для этих людей или для персонального выгоды? Конечно, нет. Так что самое главное, то, что я от вас хочу, как глава Национальной полиции, министр и все абсолютно эти люди, чтобы вы были честными профессионалами полицейскими и защищали украинский народ. Поздравляю! Поздравляю! Я очень рада, что наши ряды пополняются. И я очень рада, что звездочка, которая на вас есть, это самое хорошее, самое достойное, что у нас будет уже в дальнейшем будущем. Так. Лейтенант полиции как ут! Лейтенант полиции, рычок, выйди! А? Лейтенант полиции!